Toyota 4B. Двигатель стучит, как при раннем впрыске. Первый раз стук начался лет 6 назад, но вылечился с отключением таймера и регулировкой угла опережения, вращением ТНВД и регулировкой шайбами под пружиной на автомате угла опережения. После ремонта ТНВД, вот недавнешнего, была заменена плунжерная пара и распылители. Стук начался, регулировке не поддается. ТНВД крутил, автоматом пробовал, таймером пробовал, никак. Раньше таймер отключал, зажигание уходило в раннее. Сейчас таймер отключаю, зажигание уходит в позднее. Все изменилось кардинально, наоборот. Вот так. Сейчас заведу машину. И стук будет сильный, пока свечи накаливания маленько не подостынут. Потом чуть-чуть послабее. А когда обороты упадут прогревочные, стук будет немного слышен. В основном он слышен на улице, когда мороз на улице, и подстукивает при перегазовке. В основном после перегазовки. Во время перегазовки, когда вдогонку даешь,
двигатель прогрелся, сейчас стука не слыхать почти. Маленько-маленько такой звук перекатывающихся шариков каких-то. Когда под нагрузкой работает, допустим, в натяг идешь на 4-5 передаче, газку дал, стука не слышно. А вот когда вдогоночку даешь по накату, вот этот стук слышно сильно очень. Вот этот диапазон. Причем на любых оборотах вот держишь, когда в накат, а когда в нагрузку, стука нету. Как бы вначале маленько стук появляется, а потом исчезает. Вот такая вот проблемка.